Здравствуйте, мои замечательные подписчики, гости канала Таро Гадание Инфо. Доброго всем времени суток. Спасибо огромное за то, что вы со мной, за поддержку канала, за ваши лайки, за ваши подписки. Огромная благодарность. Отдельная благодарность тем, кто пишет комментарии. Все читаю, стараюсь вовремя отвечать. Спасибо вам. Мне написал мужчина в очередной раз. Ура! Спасибо за то, что вы со мной, да. Мужчина написал с просьбой сделать расклад, любит ли она меня. Так как основная аудитория у меня девочки, поэтому с удовольствием делаю расклад на тему. Чуть-чуть расширю, может быть, мысли и эмоции загаданного человека. Ну, о вас, соответственно. И эмоции, соответственно, к вам. То есть мысли, эмоции. Но эмоции, сами понимаете, это почти тот же вопрос, да? Только другими словами. Ответ будет, любит или нет. Для начала я делаю сигнификацию загаданного вами человека. Соответственно, мужчина загадывает ту женщину, которую он хотел бы узнать, любит ли она его или нет. Девочки, пожалуйста, загадывайте там мужчину, который вас интересует. Вот, как-то так. Пометка в обращении, пожалуйста, заметь, мне понравилось. Я замечаю. С удовольствием сделаю расклад. Итак, ну, подумайте о загаданном человеке, кто он, какой он. Если сигнификация сейчас срезонирует, вы его узнаете. Значит, есть смысл смотреть до конца. Один вариант. Итак, кто к нам пришел на расклад? Соответственно, я в большей степени буду это считывать как мужчина, так как основная аудитория девочки, еще раз повторюсь. Какой он? Угу. Интересно, сразу показывать невозможно нам быть друзьями. Белая ворона. Интересно, какой это человек? Так. Ух ты. Угу. Так, человек уже по белой вороне, знаете, не такой, как все, необыкновенный. Знаете, тут может быть ощущение чужой среди своих, опять может быть увлечение чем-либо нестандартное, может быть, в принципе, нестандартное видение мира, взаимоотношений между мужчинами и женщинами, может, увлечение чем-либо, ну, опять-таки, эзотерика, таро, но это такое, не обязательно, тут увлечение может быть чем-то таким, знаете, какое-то хобби, которое, ну, опять по-другому не скажу, которое нестандартное, которое где-то, может быть, даже шокирует людей, где-то в принципе этого человека видят таким каким-то необычным. Это, ну, женщина или мужчина по белой вороне. Так, почему-то он тут, этот человек, мне показывают его, у него как будто бы видение того, что он с кем-то не может быть другом. Да, почему? О чем это? Что значит невозможно? Невозможно что? Что зелье? Клевер, шанс. Ну, у кого-то может быть история, правда. Раньше вот этот человек был в дружеских каких-то отношениях. Ну, допустим, если это мужчина, то он был в дружеских отношениях с какой-то женщиной. Но тут сейчас как будто бы отношения невозможны. Шансы какие-то, которые, может быть, давались, карта лед, как вовремя не взяты. Или, знаете, как исковеркано все. Вроде бы давались эти шансы, но нормально их, ну, не воспользовались, да, не реализованы они. Вообще какая-то история такая по карте замок, старается человек об этом даже скрывать от всех. Опять-таки невозможно, почему карта зелье, тут какой-то, как будто бы любовь, да даже не любовь, но вот как будто бы большой вопрос, а любовь ли это? Карта парусник, такое, как будто бы у кого-то это отношения, которые по карте сад в социуме, может быть где-то порицаемые в социуме, может быть и зелье,
может быть наличие третьих факторов как-то в взаимоотношениях. Но в принципе человек тут как вроде бы и ждал этого. Я не понимаю. Какое-то противоречие. С одной стороны, человек, может быть, сам себе говорит, невозможно отношения, потому что это не настоящая любовь. Ну, не знаю, как-то так. Как будто бы большой вопрос. А любовь ли это? Может, это страсть? Это как больная любовь. Как какая-то зависимость. Вот такое что-то. Но при этом у меня такое ощущение, как будто бы человек этого бы и хотел на самом деле. По карте парусник он это вроде бы как и ждет этого. Но и тут же как будто бы в социуме, может быть, невозможно их реализовать, эти отношения, именно вот так, как он хотел бы, именно вот в том обществе, в котором он находится. Вот тут тоже так можно прочесть. Так, и при этом шансы не берутся. Так, ну, человек может быть, кстати, хорошим другом, если вот так на него смотрим. Так, это на этого человека, которого мы смотрим, белая ворона. Это на вас белая ворона? Нет, это на этот человек. Он какой-то, вот, правда, я уже озвучила по белой вороне, да, необычный. Может обладать какими-то талантами, способностями. Карта медведь. Почему медведь? В чем это? Ну, давайте так. У кого-то, если девочки смотрят на мужчину, мужчина действительно интересный, ценный, лакомый кусочек для очень многих. Причем тут так интересно, почему-то мне подсвечивают белая ворона, как будто бы человек учится, он сам учится противостоять каким-то манипуляциям. Где-то даже, может быть, девочки, какие-то манипуляции даже, ну, все мы применяем в большей и меньшей степени. Тут почему-то отторжение. Или в жизни у этого человека, может быть, была ситуация, где там, может быть, женщина даже какая-то пыталась, да, им манипулировать, отторжение. Тут как будто бы мужчина, если это мужчина, да, допустим, он тут знает о своей значимости, о том, что он интересен многим. Тут карта скоробей, ценность, высшее я, тут тоже. Тут как будто бы у человека планочка такая завышенная даже. Я не говорю, что тут он, ну, там, на пустом месте, нет, ни в коем мере. Но тут как будто бы какие-то такие вот тут были, может быть, в его жизни происходили какие-то события, и в связи с этими событиями тут я вижу, как будто бы человек как будто бы выбирает себя. Знаете, вот как будто бы тут выбрал себя. Может быть, правда, если ему кто-то там или ультиматум какой-то ставил, да, вот да, ты ради меня вот должен быть таким, то он как будто бы мог воспринять, даже если с вашей стороны это были действительно нормальные, как даже не то что требования, а просьбы. Это как бы было озвучено, вот это мои потребности, я не могу по-другому, мне нужно вот так. Это могло быть даже с его стороны воспринято как манипуляция, как будто бы что его пытаются переделать, под себя переделать. Хотя, ну, тут может такого, ну, и не было с вашей стороны намерения манипулировать. И карта отторжения, это как будто бы, другими словами, человек о себе довольно-таки высокого мнения и не особо готов чем-то, не то что там жертвовать, а тут даже прислушиваться к чужому мнению. Тут как будто бы на первом месте он у себя. По крайней мере, так было. Тут какая-то значимость собственная, вот такое вот какую-то, ну, корона на голове где-то, вот мне так подсветили. Он почему-то чувствует себя таким каким-то уникальным. Не знаю, так. Причем при этом, да, если это женщины касается, кстати, женщина может быть уверена в том, что она настолько привлекательна по карте лилии. Я даже не могу тут сказать, что это неплохая карта. С другой стороны, это чистота, да, чистота помыслов, намерений. Может, женщина, если мы смотрим на женщину, мужчина смотрит на женщину, то тут тоже она себя считает такой, ну, женщина, которая заслуживает самого лучшего, по ее мнению. Вот у нее какое-то есть там видение своей жизни, да, или перспективы какие-то там, то она считает, что она заслуживает самого лучшего, там, не знаю, мужчины, какое-то развитие там взаимоотношений. Вот ей нужна вот какая-то планочка тут очень высокая.
Ну, как-то так. Но при этом показано, что она этого не получает. Или этот мужчина то же самое. Может не получать вот желаемое. Он там поставил себе, вот да, вот я вот не буду никому уступать, вот я такой, цените меня, там, кружите меня, кружите, да. Но по вечной невесте показано, что тут планочка то хорошо подняли, да, но желаемого человек так и не получает. Так, а тут в конце вот мне тут карта Иерофант идет и переход на новый уровень. По Иерофанту и сочетание вот этого вот у человека, он очень не глупый, человек там мечтает изменить свою жизнь к лучшему. Человек может постоянно чему-то обучаться. Тут ну, как-то тут духовный рост, развитие. Так, может быть, даже тут задумался о том, что почему мне не удается достичь желаемого. Тут может быть какие-то, ну, не знаю, поиски, ответы на вопросы пытается получить. Почему? Почему? То, что она напридумывала, она задумал, почему мне это не дается. Почему даже высшие силы мне это не дают. Как-то так. Так, Иерофант. Человек, кстати, может быть не свободен у кого-то. По Иерофанту тоже. Так, Иерофант это о чем? Кажется, семья, офигеть, урожай. Ну, смотрите, если у кого-то не свободен человек, да, у него состояние в семье, он как в темнице себя чувствует. Есть ограничения и такое, как будто вот все, что он собрал, такой урожай, то он ему не особо радует. Человек как будто борется где-то, не знаю, так. Ну, я так это могу прочесть, как будто бы пытается выбороть. Правильно слово сказала. В общем, в борьбе он за свое какое-то лучшее будущее, настоящее. Где-то подглядывает за кем-то, где-то, может быть, подглядывает, анализирует и думает, как по карте сова, по-мудрому, может быть, он намечтал что-то, он сейчас как будто бы набирается информации, сопоставляет и считает, как мне выйти, допустим, из какой-то тяжелой ситуации. Может быть, есть, ну, примерно уже план, как выходить, да. Что-то мне так. При этом вот какая-то пытается быть мудрым этот человек. Как будто бы не накосячить еще больше. Вот тут такое. Ну, не знаю. Вот ваши, не ваши. Так, ладно. Давайте. Так, пока карты готовлю. Пожалуйста, подпишитесь на канал, кто еще этого не сделал. Не стесняйтесь. Поставьте лайки. Спасибо. Так. Итак, мысли загаданного человека о вас. Мысли этого человека о вас. И эмоции в отношении вас. Какие? Чего тут любит, не любит, к сердцу прижмет, да? Мысли по поводу вас. Эмоции в отношении вас. К вам эмоции, какие человек испытывает. Так, мысли по поводу вас. Мысли и эмоции, которые человек к вам испытывает. Так. Мысли по поводу вас, эмоции к вам, в вашу сторону. Давайте эротическую еще возьмем. Мысли по поводу вас. 2 возьму. И эмоции по поводу вас. В вашу сторону. Какие эмоции человек испытывает. Все, начинаем. Итак. Мысли по поводу вас. Ух ты. Что-то тут у нас такие карты. Так, но я больше буду считывать, конечно, как будто смотрят меня девочки, поэтому, уважаемый подписчик, замечательный, вы, пожалуйста, как-то переворачивайте эту информацию, переворачивайте, как-то под себя трансформируйте. Так, о чем это? Ясно, что ничего не ясно. О чем это? Какие-то мысли такие чудные. Так, мысли. Смотрите,
А если смотрят меня девочки, ну, о вас, видят вас очень привлекательной, харизматичной, яркой, опять талантливая, женщина-праздник, женщина, которая обращает внимание многие мужчины. Причем такое ощущение, как будто бы, я не знаю, почему-то как какая-то хитрость. О чем хитрость? Это вас хитрое такой видят. Это человек вас такой какой-то мысли, что вы хитрюля какая-то. И чё? А так интересно. Как будто бы, знаете, может, вот эти сочетания говорит, и вот эта карта фатальна, и тут дальше тупик, радник, привидение. Тут какая-то вообще пошла, как мистическая история. Вы знаете, этот человек может вашим, ну, не знаю, то ли взаимоотношениям, то ли вашей какой-то love story, да, любовной этой истории, то ли, в принципе, коммуникациям даже вашим каким-то вот просто у кого-то, может быть, даже это не ярко выраженная и любовная история, это какая-то симпатия у кого-то, может быть, влечение, да, то тут он как приписывает тут какой-то мистический даже характер. Знаете, фатально, это где-то как женщина, такое ощущение, как будто бы подозревает то, что вы можете этого человека любить до сих пор. Он думает о том, что вы его можете любить до сих пор, карта сердца. Но вы такая хитрая, которая, дамочка вы хитрая, которая это все скрывает, которая как-то пытается это все завуалировать, ну, как будто бы даже показывает ему по святой воде, что нет, на самом деле все, я эту историю забыла, я живу своей жизнью, допустим, да, вот тут как-то. А на самом деле, как будто бы вот этот мужчина, он думает, она привлекательная, да, но она меня как будто бы все равно не обманет. На самом деле мы по карте фатально, это знаете, это как роковая любовь. Я ее не смогу забыть. И она меня не может забыть. Мало того, что она меня не может забыть, она меня еще и любит. Но может она вот эта хитрость в том, что она меня это все скрывает. Или показывает мне, что нет, по святой воде все прошло. Как с белых яблонь дым. Опять-таки, мысли о вас. Отчасти, почему вы можете типа это скрывать, вот потому что отношения зашли в тупик у кого-то. Отношения, которые вместо того, чтобы приносить много радости, позитива, наполнения какого-то, по карте Крадник, где-то, может быть, даже человек считывает, что у него энергия уходит, у него нет сил поддерживать эту любовную историю. Но при этом человек по карте Привидения как будто постоянно 24/7 в голове крутится. То есть вот вы постоянно в голове у этого человека. Я не буду тут говорить любовь любовная. Это мысли о том, что тут что-то не так, что-то нечисто. Это как будто бы, я же говорю, тут мистика какая-то. Отношения тупиковые, как будто бы и вместе вроде бы невозможно, и порознь тут вообще какой-то бред, как будто бы, ну, человек понимает, да блин, ну что такое, почему я постоянно мыслями наталкиваюсь, почему у меня энергии моей нет, наполнения. Ну понятно, если там какое-то время вы были вместе, общение какое-то, люди могли друг другу как батарейки заряжать, друг от друга даже, да, от улыбки какой-то. А тут вот человек теряет энергию, он говорит, я теряю много энергии, а из головы она не выходит. Так, что у вас, мысли о вас? Мысли о вас еще, друг хороший, вот карта собака. Рядом с вами у человека, говорит, и мне было радостно. Постоянно радость я испытывал. Общение, даже от этого общение с вами приносило радость. Это мысли о вас. Но при этом он тоже скрывает. Он скрывает. И это так интересно, как будто бы сокрытие истины о том, что у вас человек видит по карте императрица, ну, это идеальная, это характеристика, это характеристики, наилучшие характеристики 4 королев по императрице, сами понимаете. Это плодородие, это уважение к самой себе, это по императрице, видите, именно в Манаре тут сидит эта роскошная женщина, и пришел мужчина, он преклоняется перед ней, то есть он признает то, что она, ну, где-то идеально для него. Вот тут такое даже. Но тут, девочки, вот это сокрытие идет, сокрытие истины о том, что ты императрица. Человек сознательно о вас не хочет вам показать вот эту истину. Он сам себе
осознал, он сам себе все понял, он сам признался, где-то даже вот так вот преклоняется, где-то признает, все он понимает, ваши плюсы, все, но он это все скрывает, видите, вот тут мужчина в черном, и тут какие-то эти кожаные, эти латексные, не знаю, какие-то перчатки, и карта сокрытия, то есть он эту истину готов скрывать, может быть, даже отчасти готов скрывать и от себя, и от вас. Не хотелось бы ему это признаваться в этом, но четко выходит, что рядом с вами карта друг. Вы классный друг для него, может быть, надежный, опора. Тут даже эмоции, тут даже человек, который дает ему радость в жизни. Вот благодаря вам радость была у человека в жизни. Так, ну тут последняя карта, вот если мы на мужчину, конечно, смотрим, то все-таки идет такое... Мужчина, при том, что он понимает, допустим, да, что он где-то от вас заряжался этой энергией, где-то понимает вашу ценность. По императрице тут не дать не взять, тут ценность 100% есть ваша. Но по королю воды еще такой тоже нюанс, подтекст. Вот эти мужчины любят за любовь к себе, любят за вот это вот обожание в женских глазах, за то, что там им поют серенады, им поют там женщины, ну, женщины в данном случае там комплименты даже говорят. Вот это подчеркнуто. Вы давали этому человеку ощущение того, что вот я значимый, я суперовский, я такой один, неповторимый. Если смотрит сейчас мужчина, то то же самое. Женщина, вашу значимость она осознает. Но эту истину она готова скрывать от вас 100%. Дабы вот вообще, дабы у вас корона на голове не появилась, а пусть как будто бы пусть у нее она остается, да. И тут то же самое. Женщина это такая, она привыкла к каким-то комплиментам, к обожанию. И где-то тоже вот этого ей очень не хватает. Но это ваше уже дело, давать ей это или нет, но я бы давала очень это избиратель. Не просто так, да? Ладно. Ладно, ваше дело. Тут кого-то вы слишком залюбили. Вот мне такое, и девчонки, если смотрят, что-то тоже как-то человек слишком вы любили, залюбили, слишком любить-то можно и нужно. Но иногда нужно дозированно как-то это все давать, потому что тут люди как будто бы вот как этот кот, который сметаной объелся, да, уже все, ему и то неинтересно, и то ему не так. Ой, ладно. Тут пришло сознание того, что ценность вашу то человек признает. И то, что классно было, то, что радостно, то, что друзья дружбу давали, поддержку, это все человек понимает. То, что наполнение было, все это в мыслях, это все есть. То есть ценность ваша там, мягко говоря, она присутствует. Можно сказать, даже растет. Может быть, даже если... Вот тут как будто бы вот эти карты, они говорят о том, что если даже у вас будет возможность заново начать эти отношения, ни в коем случае не спорьте тем, что вы сразу обрушите на этого человека максимум там внимания, любви, заботы. Ну, заботы, может быть, да, но не переборщите. Вот именно такой типаж, вот тут как-то очень важно дозированно это все давать. Иначе, к сожалению, этот человек, по-моему, не будет это ценить. Вот если все и сразу, да, знаете, человек очень быстро присытится. Так, ладно. Эмоции смотрим, да? Что там вы просили, любит или нет? Ой, ё-моё, зачем же так сразу? Фух, вампир. И что это такое, вампир или нет? Ну, девочки, мальчики, что? Ну, вообще показан человек, который привык больше брать. Но даже по вот этим первым характеристикам, даже по мыслям, уже так понятно, что человек привык брать. Вот вампир. Вампир, который сейчас на выбор. Так, который пытается перейти на новый уровень. Но что-то тут у него не получается. Тут как будто бы человек столкнулся с какими-то иллюзиями в своей жизни. На самом деле, мне вот такая картинка. Если человек там, вы расстались, да, где-то, может быть, он пошел искать новые, там, какие, не знаю, там, ой, что там, какие-то молочные реки, кисельные берега, там, самое лучшее что-то. Тут карта усталый человек, усталый, одинокий, где-то изможденный.
как будто бы столкнулся с тем, что то, что он себе напридумывал, это одно, карта иллюзии. Со своими иллюзиями столкнулся. И прекрасно понимает человек, да, меня там вкусно кормили, там ко мне классно относились. Это вот таите, таите, нас и тут неплохо кормят, да, как мультик. Тут как будто бы человек понимает уже даже где-то свою сущность, вот если можно так сказать, да. Не будем никого идеализировать, ни на кого не будем наговаривать, но тут как будто человек понимает, а было неплохо, я наполнялся тоже энергией, поддержкой, заботой, мне это давали. И тут как будто бы человек, вот может быть даже там вот сигнификация на него по иерофанту, это же духовный рост, развитие, это где-то же даже человек эти свои уроки проходит, я вам хочу сказать. Может быть даже вот это у кого-то расставание, у кого-то какие-то там ссоры, может быть это вот нужно было человеку для того, чтобы он где-то хоть задумался о том, куда он идет, кто он, что он дает вообще что-то он второму партнеру или нет, или он привык только брать. Так, эмоции к вам, смерть, расставание. Эмоции к вам. Давайте так, сильно не буду тут преувеличивать, да, все, что есть, все, что я вижу, я только говорю. Смотрите, человеку сейчас не очень хорошо. Тут изможденное лицо, там, кто был там супер красивый, уверенный в себе, тут такое чуть-чуть, как будто бы человек чуть-чуть такой, может, по здоровью ударило, может быть, в принципе, чуть-чуть самолюбие, как бы так. Какая-то спесь, может быть, сбилась. Где-то, может быть, вот эти иллюзии, надежды на прекрасную какую-то там фееричную жизнь тоже поубавилась тут. Карта смерть, трансформация. Это все произошло после какого-то расставания. Опять у меня почему-то выходит белая ворона и карта стратегия. Но мне тут... Так, в отношении вас человек... Мне кажется, карта стратегии, какая-то лиса хитрость. И вот этот скорпион тут. И вот эти две карты, они в принципе как будто бы сглаживают, но они чуть-чуть дают какую-то надежду, да, опять-таки. Смотрите, человек хотел бы, если мы смотрим на мужчину, то тут слуга воды. Эмоции в отношении вас. Хотел бы вот так схватить вас в охапку, на плечо себе перебросить и куда-нибудь уволочь. Ну, воды – это эмоции, это есть эмоции. Чувства, ну, скорее, ну, любовь. Может быть, да, потому что, ну, эмоции хорошие. Плюс рядом карта восьмерка огонь, огня. Это карта говорит о том, что кто-то о вас мечтает, сексуальные какие-то тут фантазии по поводу вас, и вы основная как будто героиня этих грез. Тут все вместе, и страсть, и влюбленность, да, назовем это так. Но при всем при этом человек, я вам хочу по эмоциям, максимально хотел бы, чтобы вы ни в коем случае не догадались о его вот этих вот каких-то тут фантазиях, о его мечтах. Почему я так говорю? Потому что он строит какие-то стратегии по карте лиса. Как-то хитренько. Вот я так выстрою план. Может быть, при этом карта еще скорпион. Знаете, такой как будто человек, такой как будто бы, ну, и белая ворона. В общем, все это вместе, как будто бы человек хотел бы, может быть, знаете, это как появиться в каком-то месте, где вы можете пересекаться. Как будто бы, это что, я ничего, я тут просто там прогуливаюсь, да. Привет, привет, как дела? Может быть, даже и надеяться на то, что вы первая или первый, вы там заговорите, там, вплоть до того, что какой-то интерес проявите. А этот человек может еще при всем при том, что он хотел бы вот этих вот каких-то возвращений, каких-то даже страстных вот этих отношений. Тут что-то он хотел бы этого всего. Но он может, вот это пока скорпион, он может еще и, если вы слишком там как-то заинтересованно проявитесь, да, хотя этот человек этого ждет. Но вот если вы слишком даже заинтересованно проявитесь, он может фыркнуть, тут ужалить, может быть, какую-то гадость сказать, еще как-то себя так повести, так, ну, может быть, еще так показать всем своим видом, ты не сильно я заинтересован, хотя на самом деле это будет какой-то хитро мудрый, продуманный план, он там может 3 дня подряд гулять в том месте, где вы, в принципе, теоретически можете пересечься.
Или там появится, там, если вы работаете, там, уже не знаю, в каком-то офисе, да, он может прийти, как будто бы, ты вообще тут по своим делам, или, ой, ты тут работаешь, это, ну, как будто бы он не знает, что вы там работаете. Вот как будто бы вот так вот этот человек. Причем для этого человека очень важно сохранить вот это вот какое-то лицо. По белой вороне ни в коем случае, вот, чтобы это было как-то не... Знаете, ни в коем случае не хотелось бы ему быть, вот, допустим, если это мужчина, показать, что я подкаблучник, или я там вот максимально какой-то белой вороне. По белой вороне это подчеркнуть свое какое-то достоинство, подчеркнуть свою значимость, неповторимость. Это, ну, как-то вот это вот лицо удержать, да, вот тут такое вот. Ну, при этом человек, на самом деле, аккуратно. Тут как будто бы важно этому человеку, может быть, дать понять, рад тебя видеть, да, но тут тоже не переборщить. Тут как будто бы вот шаг вперед, 3 назад, шаг вперед, 3 назад. Тут какая-то как игра. Этот человек этот ведет эту игру. Я не знаю уж, если это мужчина. Ой, тут все как-то так аккуратно надо это все сделать, если вы в нем заинтересованы. Вроде бы показать, что да, ты мне интересен, но в то же время на шею точно ему не вешаться и уж точно не спешить там какие-то комплименты или ему отвешивать или рассказывать, я по тебе скучала. Там, ну, упаси Господи, не, тут такое не пройдет. Нету, тут корона до небес, тут по этой карте Скорпион человек может ужалить, человек может вам как-то так некрасиво себя повести, может он их и не захочет, и не хочет так себя вести, но он может так себя повести, тем самым как будто бы вас оттолкнуть даже. Ну, вот, человек не хочет свою уронить эту корону, да, но при этом может легко оттолкнуть вас, обидеть вас может. Тут гордыня, тут эгоизм, гордыня, тут нежелание где-то показать, ой, то, что он в вас нуждается, этот человек в вас нуждается, человек вас оценил в полной мере уже после расставания, человек где-то сексуально ну, притягательны вы для него, и опять-таки желание тут по слуге воды, какой-то союз, по крайней мере, время вместе провести, по крайней мере, шанс какой-то взять. Но опять-таки, тут как-то надо так аккуратно, как будто бы не испортить это все. То есть даже ваша задача тут больше, знаете, не дать себя обидеть, не дать себя втоптать, не дать себя как-то, знаете, проманипулировать вами. Тут вы должны показать то, что вы самодостаточны. У вас свои дела, свои там какие-то занятия. Вы знаете себе цену, вы знаете, допустим, насколько вы значимы, не просто там для вот конкретно этого человека. Не нужно, пусть он пребывает в своих каких-то заблуждениях там по поводу того, что никогда никто не узнает, насколько он ценит вас. Тут как будто бы тут какая-то такая грань тонкая. Ой, вот эти игры какие-то, ну, в общем, даже не знаю. Ну, что вам, я рассмотрела. То, что вы спрашивали, я все донесла. В общем, выводы делайте сами. Все, кому было интересно, полезно, ставьте лайки, подписывайтесь. Спасибо огромное за то, что вы со мной. До новых встреч.